В первый год своей службы на севере Смолин не брал отпуска. С наступлением тепла количество перевозок увеличивалось, а летному составу, разумеется, хотелось отдохнуть на материке, когда там жарко, зелено, полно фруктов, и стыдно было просить отпуск в летние месяцы. А тут еще подвернулась возможность полетать над океаном, на Новую Землю и на Диксон. В Ленинграде кудрявились парки, все цвело, а север, куда устремлялись птицы, еще только оттаивал. На необогретых солнцем склонах лежали глубокие снега, лед в озерах прел, медленно истаивал, а из рек выталкивался течением в океан и тарасился в устьях. Северный морской путь еще только начинал освобождаться ото льда, а из Мурманска и Архангельска уже двинулись первые лесовозы в Дудинку и Игарку. Холод здесь был постоянным спутником человека, и Смолин перестал брить бороду. Она вновь окладисто обрамляла его подбородок. Пристрастился к свитерам, толстым, теплым, и казался в них грузным, неуклюжим. Мать, припадая к его плечу, не раз спрашивала: «Димка, неужели это все ты, кого я держала на одной ладошке? Какой же ты стал огромный, белый медведь!» С Новой Земли и Диксона отвозил детей-полярников в среднюю полосу России и на юг, в пионерские лагеря, санатории. Это были очень беспокойные пассажиры, и Алене каждый миг приходилось быть начеку, как бы они всем скопом не кинулись от левого борта к правому. Ведь то, что видят через окна твои дружки, всегда во 100 крат интереснее. Детишки были подвижны, любознательны, и, глядя на них, не верилось, что они прожили долгую полярную зиму без солнца и зелени. Большинство их интересов сводилось к работе родителей, а еще они любили поговорить про разных зверей, птиц, и каждый из них, только спроси, готов с азартом, захлебываясь, рассказать, что самолично видел белых медведей. Медведи зимой не раз проходят по поселкам, целыми семействами, от малышей до пестунов. Собаки лают, надрываются, подбежать близко не смеют. Ну а люди медведей не трогают. Охота на белых медведей запрещена. А они, видно, знают про это, и все обнюхивая, спокойно идут по переметенным улицам, по высоким мосткам, под которыми проложены трубы отопления. В вечной мерзлоте их не закопаешь в землю. Дважды Смолину пришлось делать промежуточную посадку в аэропорту того города, где он прежде работал. Детишки, сбежав по трапу и увидев забетонированной полосой лужайки и кусты, неслись туда вскачь. Они стосковались по зелени, их тянула к себе теплая земля. Без конца наклонялись, ощупывая каждую травинку, каждый листик. А высокие деревья с пышными кронами вызывали в детях изумление и восторг. Там, в Заполярье, хоть и растут лиственницы, березы 30-40 лет, но они вроде кустиков по колено или чуть выше человека. Оба раза Смолину не удалось повидать в аэропорту ни Павла Константиновича Юферева, ни Олега Иващенко. Они находились в полете. Здесь за год почти ничего не изменилось. Люди все те же. В ресторане за кофеваркой по-прежнему работала Ната. Они встретились просто, весело, нисколько не опасаясь, что этой встречей разбередят свое прошлое. Смолин занял свое привычное место на круглом столике перед стойкой. «Обедать разве не будешь?» – спросила Ната. «Сначала накорми цыплят». Детские голоса неслись снизу. «А тебе второе замужество пошло на пользу», – заговорил Смолин, рассматривая Нату. «Ты стала еще привлекательнее и, кажется, набираешь вес». Она засмеялась. «Годики, милый, годики!»
Сад, разумеется, благоухает, все в нем ухожено, под присмотром, а квартира забита банками с соленьями, вареньями. Все так, все так. Тарахтелку запорожца переменили на москвича, и это угадал. Чего же тогда еще человеку надо? В ресторан ввели детишек. Здесь для них уже было накрыто, и они разбежались по залу к столам, хватались за вилки, ложки, заглядывали в баночки столовых приборов, есть ли соль, перец, горчица. Суетливое племя галдело, пересаживалось с места на место. Ната вдруг отвлеклась от разговора, и ее глаза стали задумчивыми, ласковыми. Лицо обмякло в доброй материнской улыбке. «Где же твой повелитель? Что-то я его не вижу. Придет позднее». «Он все так же верен своим черчиллевским сигарам?» Ната ничего не ответила. «Ну а семейство у вас прибавилось?» – спросил Смолин и понял, что коснулся именно того, о чем она сейчас думала. «Нет, еще успеем, это от нас никуда не уйдет». «Разумеется». Ната засуетилась за стойкой и быстро глянула на него, как бы хотела что-то сказать, да не решалась, и вдруг заговорила. «Вот как бывает в жизни, Димочка. Помнишь, конечно, как я не хотела ребенка. Ни к чему он тогда нам был, ни к чему. Мы все равно расстались бы. И я тогда думала, изувечусь, ведь что не месяц, так и иди на ту казнь». Не договорила и вспыхнула. «А теперь и надо бы, да не получается. Наверное, я сама виновата. Что-то нарушилось во мне. А может, и не я. Вот словом, какая история». Убирая чашечки из-под кофе, она непроизвольно коснулась руки Смолина и еще более смутилась. «Ну ты, пожалуйста, об этом позабудь. Не думай, что жалуюсь. Это я так, вырвалась. Просто вот увидела их, таких веселых, хорошеньких, ну и защемила». Вполне овладев собой, она отвлеклась и уже говорила совершенно противоположное. Это, мол, даже и хорошо, что нет ребенка. Все подруги жалуются, что дети нынче растут непослушными, балованными, родительский авторитет для них ничто, и все поглядывала на Смолина как-то игриво-кокетливо, чего раньше за ней не наблюдалось. «А ты, Дима, переменился на севере. И вообще...» «Что вообще?» Он терпеть не мог этого слова. «Все еще один?» «Один. Чего же так? А где Таймырочка? Или она дырочка?» «Будет еще. Будет. От меня это тоже не уйдет». «Не сомневаюсь. Тебе на нас, женщин, всегда везло». «Нет, не скажи». «Да уж я-то, слава богу, знаю. Квартиру здесь все еще держишь за собой?» «Да, нашему брату-северянину положено иметь пристанище для себя, но я от нее откажусь. Ни к чему она мне. Я не собираюсь сюда возвращаться». «Ну и напрасно, если откажешься. Вдруг для чего-нибудь и пригодится. Значит, она так и стоит пустая? Никому ее не сдал?» «Пустая». Так бы и заглянула из любопытства. Все-таки 2 года в ней прожито. Ничего моего там больше не находил? Давно не заглядывал. А я вот возьму, да и загляну. Она смутилась и покраснела. Ну-ну, загляни. Могу в следующий раз завести ключ. Да нет, спасибо, я пошутила. Чего я там одна-то? Еще испугаюсь. Вот кабы вместе. Покраснела еще больше. Он глядел на нее и думал, что Ната с каждым годом приоткрывается для него с неожиданной стороны. Уж очень скоро восторженная девушка превратилась в женщину, трезво представляющую, что ей нужно от жизни. И, видать, крепко она завладела Германом, вполне хозяйка положения, если ради приобретения ребенка, так необходимого для полного семейного счастья, готова пойти и на такое. Еще он подумал, что знал ли ее, хотя бы чуточку. Ната была хорошенькой, манящей, но в то же время чужой, совершенно чужой.